Здравствуйте! С вами Медиацентр «История» и мы исторического парка «Россия моя. История в Якутии» и журналист Олег Желнин. Историческому парку «Россия моя. История в Якутии» исполнилось 6 лет. В студии директор этого парка Дмитрий Иванович Соловьев. 6 лет для парка. Вы знаете, наверное, все-таки это довольно большой срок. С учетом той насыщенности мероприятий, событий, которые прошли в стенах этого учреждения. Парк на свое 5-летие получил новое оборудование, новые проекторы. В России этим могут похвастать, я думаю, наши исторические парки, потому что вся система исторических парков, которая в этом году приросла еще 2 историческими парками. Сколько сейчас всего? 26. В Мелитополе и в Луганске, это в наших новых регионах уже создаются исторические парки. Они могут этим похвастать. Но мы были в первой очереди, потому что мы были одним как раз таки из первых, потому что это более контрастные, более энергоэффективные приборы. Появились и новые методики работы парка. Эта электронная часть, она без предметной составляющей, да, она все-таки как-то холодна, что ли, да. Когда человек видит натуральный предмет, который обрамлен технологиями современными, да, и одновременно может быть натуральный предмет истории, это создает совершенно особую ситуацию. Выставочные проекты, которым мы можем гордиться, это, конечно же, в первую очередь современная история Якутии. Да? Это большой, очень такой серьезный и в научном плане, и в организационном плане, и в таком инженерном, инженерно-технологическом плане проект, в котором были привлечены большие силы и средства. И мы эту выставку представили к столетию Якутской автономной республики. Она была посвящена всему периоду становления нашей государственности, да? Причем это до современного времени. И даже будущее было представлено на этой выставке. Наверное, можем сказать с уверенностью, что одну, наверное, из первых строчек занимаем в республике по производству выставок на самую различную тематику. И мы проводим мероприятия самого разного плана, культурно-досуговые мероприятия для детей, в том числе для семей,
с детьми, да, для пожилых людей. Проводим очень серьезные мероприятия, конференции, семинары, научно-практические форумы, мероприятия, которые, ну, можно сказать, условно, такими правительственными, да, с участием очень высоких официальных лиц. Все это должно быть на довольно высоком уровне. Поэтому у нас вот специалисты, несмотря на то, что у нас коллектив, он небольшой, 38 человек всего лишь работает, он очень профессиональный, он очень творческий. И это тот коллектив, который может самую любую задачу, по большому счету, выполнить. Достижение парка можно уже сейчас считать, это одна из выставок таких больших Якутии и Новороссии. Это же выставка не только мультимедийная, которая рассказывает об истории. Там же участвуют и предметы, которые прямо привозили оттуда. Это, наверное, это одна часть, одно направление нашей работы по подготовке данной выставки. Конечно, мы проанализировали и переработали большое количество материала. Вся выставка структурирована, да, в тематическом плане, с чего все началось, какие были предпосылки этих событий. Вот все это рассказывается, показывается. Что происходило с той стороны. Люди приходят на выставку, особенно участники этих событий. И когда они выходят и говорят: слушайте, как вы это смогли вот это сделать? Ведь вы все вот это буквально вот отобразили. Там же мы брали интервью, там мы брали вот эти фото, значит, материалы из окопов. Наши военкоры предоставляли свои записи. Вот это очень большая работа. Мы поэтому обязательно говорим слова большой благодарности искренней вот тем, кто нам в этом способствовал. Приглашаем принять участие в республиканском конкурсе патриотических видеороликов «Мы – патриоты». К участию в конкурсе приглашаются учащиеся всех образовательных организаций Якутии. Принимаются как индивидуальные, так и коллективные работы. Конкурс проводится в двух возрастных группах. Первая группа – участники в возрасте от 7 до 12 лет. Вторая группа – участники в возрасте от 13 до 17 лет. Работы предоставляются по следующим темам. «Я – патриот», о героях былых и нынешних времен, «Мы – наследники Великой Победы». На конкурс предоставляются видеоролики в электронном виде до 3 минут. Победители и призеры конкурса награждаются дипломами и ценными призами. И наша якутская культура, и русская культура, и еще вот такие мультимедийные выставки, они все собираются здесь, в парке. Мы все для чего работаем? Мы же для общества работаем. Поэтому мы такой общественный, гуманитарный центр общественного, скажем, притяжения. Мы реализуем разнообразные федеральные выставочные проекты. Есть команды, скажем, головного нашего исторического парка, который расположен в Москве на ВДНХ. Там очень большая творческая команда, которая делает очень серьезные проекты. Сейчас, в ноябре, мы планируем открыть выставку «Россия», вот, которая будет открыта у нас в Москве и будет, значит, работать до апреля месяца, где участвуют все регионы. Вы, наверное, слышите вот это по телевидению. Все очень серьезно готовятся к этому. Мы должны будем показать, какие мы, Россия, какие у нас перспективы, чего мы достигли и чего мы можем достичь. Вот мультимедийная выставка вот на эту тему, она тоже готовится. Вы можете посетить сразу несколько этажей и найти, наверное, все, что вам хочется. Исторические выставки, правильно говорю, экспозиция алмазов. Можете попасть на лекцию, научную лекцию. Можете попасть вообще на квиз, а можете попасть даже на викторину. Сложно ли парку за 6 лет было достичь таких вершин? Держимся на плаву, скажем так, да, может быть, даже и показываем более-менее хорошие результаты с точки зрения привлечения внебюджетных средств. Люди хотят с нами работать и готовы вкладывать в это определенные средства. Понятно, что мы тоже должны как-то обновляться, да, вот, приобретать какое-то оборудование, поддерживать наш исторический парк в нормальном техническом состоянии. Дмитрий Иванович, 6 лет. Что вы можете пожелать коллективу исторического парка «Россия. Моя история» и посетителям парка?
Ну, коллегам своим я бы хотел пожелать продолжить ту линию успеха, которую мы, в общем-то, я думаю, ведем. Вот, семейного счастья, позитивного настроя, творческого. Ну, а посетителям всегда находить здесь что-то интересное, новое для себя, для своих близких. Вот. Мы всегда рады вам и готовы такое новое и позитивное вносить в вашу жизнь. От имени медиацентра «История и мы» исторического парка «Россия. Моя история» поздравляю своих коллег с 6-летием, желаю тоже успеха и здоровья, а посетителям посещайте парк, смотрите и следите за новостями исторического парка «Россия. Моя история». 4 ноября исторический парк «Россия. Моя история» приглашает жителей и гостей столицы на культурно-просветительскую акцию «Ночь искусств», посвященную Дню народного единства. С 12 до 20 часов для вас открыты все мультимедийные экспозиции. С 14:00 начнется кинопоказ художественного фильма «Хроника смутного времени». С 15:00 заработает викторина «День единства» для учащихся школ города Якутска. Параллельно пройдет квест по истории Якутии. Количество мест ограничено. Действует прескурант цен. В 17:00 концерт струнного оркестра «Арко Арктика» Государственной филармонии Якутии. С 19:00 начнется лекция «Животные в культовых практиках и обрядах народов Якутии» Анатолия Семенова, аспиранта СЛФУ имени Максима Кировича Аммосова. По действующему прескуранту цен и пушкинской карте с 18:00 начнутся множество увлекательных мастер-классов, посвященных искусству и творчеству в рамках акции «Ночь искусств». В 18:00 знакомство с изобразительным искусством, мастер-класс по рисунку Екатерина Суржанинова, художник-живописец. В 19:00 мастер-класс по основам фотографии Никита Платонов, фотограф-видеограф. В 20:00 знакомство с театральным искусством, мастер-класс по технике речи и основам публичного выступления, практический тренинг Андрей Адамов, руководитель студии актера, театральный педагог. Параллельно с 20:00 знакомство с элементами танцевального искусства, балетная тренировка. Практический тренинг от студии танца, руководитель Елизавета Иринеева. Исторический парк «Россия. Моя история» ждет вас 4 ноября в День народного единства.